мы знаем, вы слушаете. Радио Болтком 93,9. Тем временем гости уже в нашей студии. Это профессор, литературовед и также руководитель Центра изучения Индии при Латвийском университете Сигма Анкрова. Здравствуйте, доброе утро. Доброе утро. Гость в студии. Здравствуй, мил человек. Проходи, гостем будешь. Выпьем, закусим, о делах наших скорбных покалякаем. Гость в студии. Вчера появилась информация о том, что открылся Центр изучения Индии при Латвийском университете. Вот мы сразу хотели бы выяснить, а почему было принято такое решение открыть центр? И вообще, насколько велик у латвийцев интерес к Индии? Я думаю, что традиционно интерес в Латвии к Индии очень велик. И начался он с переводов Тагора, который делал Карл Сеглер и Рихард Рудзийц сразу же после того, как он получил Нобелевскую премию. И, кажется, в Латвии настолько Тагор известен, что многие его считают чуть ли не национальным поэтом. Но, конечно, интерес к Индии многосторонен. И в наше время этими вопросами занимается профессор Иобулис. Он написал много книг об Индии. И в Латвии очень много людей, которые занимаются йогой, идут в медитативные группы, едут в Индию каждый год в ашрамы, занимаются индийскими танцами. Этот интерес велик. А почему? Вот это же такой парадокс какой-то. Мы же так далеко находимся от Индии. Может быть, у нас менталитеты совпадают или какие-то другие вещи? Я думаю, что вот именно менталитеты, да. Что вот близость к природе и некоторая романтика в характере, это все сближает. Но, конечно, пришло время заниматься академическим изучением Индии. И вот этот центр как раз будет работать в этом направлении. А вот может ли что-нибудь тут быть поучительное для Латвии? Ведь, кстати, как вы ни крути, все-таки феноменальное государство Индии. Вот оно вроде самое большое, а вот даже я не могу сказать, там, какой там строй, честно говоря. Индия всегда говорит о том, что это самая большая демократия в мире. Да, вот какое-то особое такое государство. Да. И по политическому устройству ведь тоже оно особое. Абсолютно. Начиная с первого дня независимости, в Индии всегда было коалиционное правительство, так же, как в Латвии. Ну и, естественно, со всеми вытекающими последствиями. Это развивало в людях Индии очень большую энергетику, и они очень трудолюбивы и очень заинтересованы в том, чтобы свою жизнь сделать лучше. И не ждут это от государства, а делают это сами. Но в этом мы не похожи. Вы это думаете? Уверена. Я уже много лет здесь работаю и слышу как бы мнение радиослушателей и мнение различных экспертов. Я думаю, что я уверена, да, в своем мнении. Вот Индия президентская или парламентская республика? Парламентская. Парламентская. Да. Там у власти, там, то есть там как бы президент чисто такую роль, как у нас, декоративную исполняет, да? Да. Но в то же время там не слышно особо о какой-то особой политической борьбе. Ну, то есть я знаю, партия... Потому что мы так далеко. Я знаю, Индийский национальный конгресс, там же НАТО партии, там убили там Индиру Ганди, Раджива Ганди, там взорвали и прочее. Ну, как-то сразу кажется, что все это очень далеко, и так, как-то так... Вот именно, это далеко, и это было давно. Да. Там, а сейчас конечно, все меняется. Ну, вот теперь в каждых штатах идут выборы, и в зависимости от той или иной партии там и побеждают те или другие силы. Но эта борьба, конечно, как всегда, связана с разными местными проблемами. И вот в нашей прессе там еще, даже в каком-то Пакистане то больше освещается борьба, там президент у них впервые, значит, ушел. Это как-то об этом пишется. А вот то, что делается внутри Индии, политической арене, как бы даже никому не известно особо. Но
Вот именно этими надо заниматься. Я думаю, что наши политологи в университете довольно хорошо изучили эту ситуацию. И если вы пригласите моего коллега Ивара Иябса или Жанету Озолинь, они вам очень хорошо расскажут. Они у нас регулярно бывают, но вот мы про Индию, с ними как-то не общались, если честно. То есть вопрос до этого не доходил. Вот о чем надо Ипса спрашивать. Абсолютно верно. И они регулярно приглашают своих коллег из университета Джавахарлала Неру в Дели. И как раз теперь тоже там гостит один индийский профессор. Я думаю, что вы можете получить прямо из первого круга. А пока мы вас спросим, на каком языке говорят в Индии? Это интересный вопрос, потому что... На разных. Да, потому что в течение последних 30 лет все изменилось. Если, скажем, 35-40 лет тому назад был настрой на то, чтобы несколько языков в Индии сделать государственными, то теперь в связи с общей политикой языка во всем мире индийцы гордятся тем, что у них больше 1000 языков в Индии. Но это значит, что примерно 27 больших языков, на которых говорят в штатах разных, и еще очень много и диалектов, и других языков, которые даже не имеют пока письменности. Вот экспедиции нашего университета и университета Страдани, когда теперь в этом году была в Индии, мы встретились с людьми, которые единственная семья, представляющая один язык, племенные языки. Они или исчезают, или развиваются. Но есть такие племена, где остались вот несколько людей. И это очень жалко, потому что целый культурный слой уходит в небытие. Угу. Ну, а если там столько языков, как там вообще люди понимают друг друга? Я понимаю, конечно, что и масштабы тоже государства совсем другие, но получается, что такой вот среднестатистический житель Индии, он владеет сколькими языками или диалектами? Ну, примерно 3-4. А какая при этом роль английского языка? Это зависит от образованности людей. Конечно, те, которые работают в государственном аппарате или в каких-то учреждениях, владеют английским языком. Также это язык науки. Но на бытовом уровне все труднее и труднее найти людей, которые знают английский язык. Поэтому одним из приоритетов нашего центра это будет изучение языка хинди на этом этапе. Но я думаю, что в будущем мы не будем себя ограничивать только этим языком, потому что этот язык распространен на северной части, в северной части Индии. Это индоевропейский язык. Но в южной части Индии дравидские языки, тамильский, телугу, малаялам и другие. И я считаю, что и для науки, и для бизнес-контактов изучение местных языков очень важно. И правда ли, что вот как приходилось слышать, что родственные, что балтийские языки родственные санскриту, в частности, да. что там целые есть слова, корни похожие. Да, но это не... как-то облегчает вам? Ну, да, конечно. Иногда это облегчает. Если я встречаюсь с санскритологом, тогда он довольно хорошо понимает то, что я говорю. Но я хочу сказать, что латышский и литовский языки – это языки, которые сохранили очень древний слой индоевропейских языков. Русский тоже близок к санскриту. Но вот, скажем, на русском языке государство происходит из санскрита корова. Говинда, это господин Кришна, лорд Кришна, да, это самый, такой главный пастух, да, который... А вот государство – это собрание тех, у которых
много коров. Влиятельных людей. Да, да, это... Так что у нас одинаковые корни индоевропейские. Но все-таки я так понимаю, что в литовском языке больше связи с санскритом, чем в латышском, да? Там сохранился более архаичный слой. А вот, и значит, и все-таки, вот вы говорите, что английский язык постепенно как бы уходит, а вот не было же у них такого вот после освобождения, что это язык колонизаторов, нужно там его там забыть, там убрать там из школы, перестать на нем общаться, там демонстративно на нем не говорить, не было у них такого? Да, было, но несмотря на это, все время там было общество, которое называется англо-индийская община. Это люди, которые были из смешанных браков. И вот эти люди выглядят как индусы, но они между собой разговаривают на английском и живут как англичане. Это особая культура в Индии, очень интересная, тоже, которую следует изучать. Но английский язык они никогда, индусы, не воспринимали как свой враг, потому что англичане умели очень красиво уйти из Индии. И они там натворили в 1919 году то, что не может индусы простить. Но они ушли красиво, и англичан там встречают всегда очень доброжелательно. Ничего, поделили страну на Пакистан, Бангладеш, Индию, проблемы начались сразу. Нет, это наше заблуждение, а англичане ничего подобного не сделали. Это сделала мусульманская лига, потому что мусульманская лига не хотела жить вместе с индусами в одном государстве, они считали, что их ущемляют, и поэтому они хотели отделиться. И так Мухаммед Али Джинна сотворил Пакистан. Ну, да. Не знаю, я смотрел фильм про Ганди, я помню. Да. А у нас вот в чате здесь люди пишут: открытие центра, приезд Далай-ламы, профессор в студии Гребенщиков приехал. К чему бы это, спрашивает наш радиослушатель. Да, почему, кстати, вот действительно такое совпадение? Я думаю, что это просто к духовности. Может быть, какой-то период сейчас особый? Так говорят, что эра Козерога началась. То есть мудрость на Востоке, там, если мы имеем в виду подальше. Там. Нет, мудрость там, где вы. Каждый человек – это целая вселенная, и только надо всмотреться в себя. Я хочу напомнить, что телефон прямого эфира 67212-93,9. Друзья, вы нам можете звонить в студию, если есть у вас какие-то вопросы. У нас сегодня в гостях профессор факультета гуманитарных наук Латвийского университета, руководитель Центра изучения Индии при Латвийском университете Сигма Анкрова. И вот у меня еще такой вопрос возник. Вот открылся центр, да, сейчас по изучению Индии. А почему не факультет? Мы хотели открыть группу языка хинди на факультете гуманитарных наук при отделе стран Азии, изучения стран Азии. Да, там сейчас относительно новый факультет появился. Все это происходило очень быстро, и просто информация не могла дойти до людей, и поэтому мы не смогли сформировать группу в этом году. Только 2 человека хотели иметь... Да. Нет, очень много людей уже имеют одно академическое образование. Они не хотят стать индологами, скажем, в будущем. Они просто хотят изучать хинди. Да? И поэтому мы будем предлагать вот такие курсы в центре. Но я думаю, что в будущем и в нашем факультете будут люди, изучающие Индию. А трудный язык-то долго? Сколько надо его изучать? За 5 лет можно выучить? Я думаю, что да, потому что это индоевропейский язык. А там же письменность? Письменность деванагары, как в санскрите. Но построение предложений так же, как на латыни или в немецком языке. Так что... Да. Ну, если у человека база уже есть какая-то, я думаю, что проще, конечно. Мы сейчас уходим на новости и на рекламу, а потом вернемся и продолжим. Не переключайтесь, пожалуйста, оставайтесь с нами. Впереди у нас еще много интересного. www.mixnews.lv. Мультимедийный информационный портал.
Все самое важное под рукой. Наглядно, доступно, подвижно, основательно. Полный обзор окружающих событий. Современное динамичное телевидение. Профессиональные выпуски новостей. Мы продолжаем программу «Утро на Болткоме». Я напоминаю, что у нас в гостях профессор факультета гуманитарных наук Латвийского университета, руководитель Центра изучения Индии при Латвийском университете Сигма Анкрова. И телефон прямого эфира 672-12-93-9. Звоните нам, пожалуйста, в студию, если есть у вас вопросы. Мы говорим сегодня про Индию и про культурные связи между Латвией и Индией тоже говорим. И вот у меня такой вопрос. А вообще много ли в Латвии людей, которые могли бы преподавать, например, тот же язык здесь? Хинди, язык там, не хинди. знаю, санскрит, может быть. Ну, при изучении языка очень важно, чтобы язык преподавал человек, у которого это родной язык. И такие люди у нас есть. Вот как раз в нашем центре, в университете, хинди будет преподавать Арпита Чакраварти, которая знает хинди в совершенстве, конечно, и также знает бенгали. Она сможет преподавать и бенгальский язык, если кто-то захочет. Угу. Ну, то есть, я так понимаю, что, не то, что я понимаю, этот человек, соответственно, приехал оттуда сюда. Она здесь живет уже 15 лет, уже больше, даже 19 лет. И она хорошо говорит и на латышском языке. А вообще много индусов, жителей Индии? И что их сюда приводят, живет да. в Латвии, да. Но кажется, что индийская диаспора в Риге, в основном, это около 100 человек. И они занимаются тут бизнесом. Некоторые из них когда-то кончали институт авиации, остались здесь, женились и также продолжают жить. Да? Но в основном они занимаются логистикой, бизнесом, касающимся туризма, экспорт, импорт. Они непосредственно из Индии, скажем, вот из Лондона, может быть, это индийцы, все равно, да? Нет, из Индии прямо. Нет, они из Индии, да. Угу. Ну вот я, насколько знаю, сейчас достаточно много студентов-медиков тоже, индусов учатся. Вот тоже, что их сюда приводят, по каким причинам они сюда приезжают? Очень многие из них как раз из Англии, потому что у нас обучение на медицинском факультете как в нашем университете, так и в университете Страдания на высоком уровне. И за более низкую цену они могут получить очень хорошее образование. В Англии обучение гораздо дороже, в Индии тоже. Угу. То есть не дешевое удовольствие. У нас есть звонок от радиослушателя. Надевайте, пожалуйста, наушники. Давайте пообщаемся. Здравствуйте, доброе утро. Доброе утро. А вот хотел спросить у гостя у вас, вот такой феномен это индийский. С одной стороны, у них космос, ядерное оружие там и все такое прочее, а с другой стороны, такая жуткая нищета, что вот как это у них совмещается и почему там вот такое происходит. Насчет жуткой нищеты и антисанитарии, что часто приходится слышать. Это правда? Да, антисанитария, конечно, есть. И, конечно, отношение к природе желает лучшего. Но это молодое поколение, которое занимается ИТ, высокими технологиями, которые изучают, и они знают, что это может быть единственный способ, как вырваться из нищеты. И они очень целеустремленные. Но нищета, конечно, есть. Но если сравнить том, как Индия выглядела 30 лет тому назад, и теперь, это большая разница. Фактически вы тут не найдете больше людей, которые голодают. Бывают такие случаи, вот, скажем, в таких штатах, как Бихара, но это в основном люди, занимающиеся земледелием и зависящие от климата. Но вот, скажем, на юге Индии, где я была последние 2 года, таких людей фактически нет. А если это один из мифов. А если в Индии, как подобно Китаю, какие-то ограничения рождаемости? Нет. Таких ограничений нет, но есть программа государственная, которые выделяют женщинам по 12 тысяч рублей, если после 2-го ребенка они
пройдут определенную операцию, чтобы больше детей не иметь. Стерилизация, так называемая. Да, но это я в медицине не разбираюсь. Но это не то, что... Не обязательно. Нет, не обязательно, если вы хотите заработать 12 тысяч и больше не иметь детей. Но может быть, что эта операция потом, как сказать, если кто-то передумает, еще может повернуть обратно. Так что я не думаю, что это такая 100% гарантия. У нас вот в чате здесь есть комментарий, опять-таки, я видела индуса какой-то высокой касты, у него под челмой 1,5 метра волос. Оказывается, они никогда не стригутся. Да. Расскажите про это что-нибудь. Вот это такое тоже один из стереотипов, что все жители Индии, мужчины, носят челму. Нет, это сикхи. И вот по своим религиозным убеждениям сикхи не стригут волосы и бороду. Ну, красиво так вот поворачивают тут подбородком. То есть у них считается каким-то святотатством постричься, да? Да, это просто... Там есть несколько таких основных принципов, которые надо соблюдать. И они это и делают. Вот, скажем, носить с собой всегда кинжал. Если не в другой форме, то на шее вот в виде такого орнамента. Всегда носить длинную рубаху, чтобы даже ночью, если проснулся, ты не был голым. Вот, кстати, потому что это войны. Это такое сословие, которое образовалось в 17 веке, и это войны. А так, в принципе, вот индийские мужчины челму не носят повседневно? В массе своей? Нет. Разные головные уборы, но не обязательно челму. А правда ли, что в Индии вот нагота очень осуждается? Я читала не так давно один роман, и там как раз-таки описывалось, что они даже моются в душе в каком-то белье или в рубашке, вот что-то из этого. Все это мифы. Мифы, да? Конечно. Если вы поедете, вот скажем, в один из самых священных городов Харидвар или Варанаси в Индии, где люди омываются в Ганге, да, ну, некоторые делают это совсем голые, некоторые наполовину, как скажем, женщины. Но традиционно в индийских селах была традиция женщину, которая оступилась. Если хотели наказать, то ее раздели, и ей надо было пройти по главной улице села. Ну, такое наказание позором, да, каким-то. Да, образом. но в средневековой Европе было то же самое. Но насчет священных коров-то, правда ведь? Что именно? Что вот коровы, там хоть все по улицам, никто не имеет права их не прогнать, ничего сделать. Не каждая корова священная. Вот. А какая? Это могут определить брахманы по особым приметам. Но там по улицам ходят не только коровы, но и козы, собаки, кошки, и никто им не мешает. А что за приметы? Там никакой приметы нет. Нет, я говорю, вы сказали, по каким-то особым приметам можно определить, что я это не знаю, это вы должны... Не раскрыли секрет? Это вы должны спросить у брахманов, да. Но есть священные коровы, которые вот держатся даже в храме Шивы, например, у них покрашены рога синим, как... А вот скажите, вот все вот это увлечение Индии на таком поверхностном уровне, вот, скажем, все индийские сувениры, индийские магазины, благовония, это имеет непосредственное отношение к самой Индии? Либо просто это вот такая туристическая сувенирная продукция? Нет, это в Индии тоже вы найдете такие магазины. Да, индийский город – это большой базар, да, где на первых этажах магазины, где вы найдете все, что вы хотите и что не хотите. Только дешевле, наверное, чем у нас. Да, я думаю, что да. Жизнь в Индии гораздо дешевле. А вот кришнаиты – это американцы или индусы? Есть ощущение, что Прабхупада, их не пророк, из Америки. Знаете, самое большое дело, что Индия продает миру, это, конечно, индийская культура духовная. Как люди этим пользуются, что они там находят, что они видят, это уже зависит. Я думаю, что люди, которые у нас стали кришнаитами, делают это всего из полной души, и они находят там свое душевное, как сказать, наполнение.
Не, просто у меня одна знакомая женщина была в кришнаитах, а потом поехала в Индию и разочаровалась в кришнаитах. Казалось, что на самом деле не так носят сари кришнаиты, как носят в Индии. Совершенно другое отношение к божествам у них. Они там при них и едят, и все. А в храме кришнаитском, это там, не дай бог, там у них такое было европейское отношение к этим божествам. Да, вот видите, индуизм – это религия, которую вы не можете выбрать для себя. Вы не можете стать индусом. Вы должны быть рождённой, родиться в этом. Так же, как вы не можете стать парсом, да? Вы должны быть уже выйти из этого, родиться в этом, да? Но то же самое насчет кришнаитов. Мы можем принять этот образ жизни и так далее, но мы никогда не станем индусами. Мы не можем стать индусами. Вот у меня такой вопрос. Я не знаю точно, сколько вы изучаете Индию, культуру, но я так полагаю, что более 35 лет, если вот учесть, что ваша первая публикация появилась в 1977 году, да? Я пока готовилась к программе, наводила какие-то справки. Вот лично для вас, что было самым удивительным, может быть, в культурных обычаях этой страны? Вот что вас за это время больше всего шокировало? Вот вы можете вспомнить какое-то... Отношение к природе. А в чем это выражается? То есть, наоборот, страшно загрязненная природа. И вот это меня шокировало. Я думаю, что если мы многому учимся у Индии и индусов, то вот отношение к природе, к зеленой природе, вот это что-то такое, чему мы можем учить других людей, да, и, может быть, индусов в том числе. А вот если говорить именно о различиях между европейцами и индусами, вот каких-то культурных там и так далее, какие-то привычки, может быть? Все очень разное. И я думаю, как раз поэтому европейцы так часто едут в Индию и отдыхать, и просто пожить там некоторое время, чтобы просто в переменах отдохнуть. Потому что все по-другому. Но ведь это же такой индийский характер, легкий и прочее, это же обусловлено, наверное, не только религией, но и природой, что у них там тепло, солнце, там всего вдоволь. Это тоже один из мифов, что у них легкий характер. Жизнь у них бывает очень тяжелой, и не можем говорить о легком характере. А это тоже миф, да, на самом деле, легкое отношение к жизни? То есть это по фильму, что все им чуть что сразу поют, да, такого в жизни нету. И особенно, если вы посмотрите эти фильмы, любовные сцены на фоне кашмирских снегов. Все там ходят голышом, поют, занимаются, куртуазией, да, вот в этих снегах, потому что иногда у людей даже нет представления, что это холод. А в вашем культурном центре будут показывать индийские фильмы? Я надеюсь, что мы будем делать индийский клуб, создавать, и раз в месяц приглашать интересных людей, которые могут рассказать об Индии, и будем приглашать публику. А вот если говорить о фильмах, если говорить о кино, вот насколько я знаю, все-таки эта сфера, эта отрасль очень в Индии развивается это до сих пор. Да, конечно. И вот, может быть, вы могли бы тоже об этом немножко рассказать? То есть вот насколько эти фильмы могут быть поняты, может быть, латвийским зрителям? В каждом штате есть свой Болливуд. И создаются фильмы на местных языках. Конечно, в Индии индусы говорят, что есть две основные религии. Нет, три. Это политика, это крикет и это кино. Так что, если вы попадаете в индийское общество, то одна из этих тем, конечно, может свести людей разных поколений и сословий. Но Индия тоже смотрит на Запад, и в какой-то мере индийское традиционное кино меняется или изменился за последние десятилетия. Традиционно на индийской сцене, так же как в кино, нельзя было показывать насилие и нельзя было показывать любовные сцены. Вот за эти последние десятилетия это уже ушло. Но в том кино, которое показывают в Индии, насилие показывают, но любовные сцены фактически нет. Вот такие ограничения, которые... То есть там песни вместо этого? Да. Вот все это происходило из поэтики санскритской литературы, классической индийской литературы, которая вот до сих пор все-таки живет. В
в культуре. У нас звонок еще есть один от радиослушателя. Надевайте, пожалуйста, наушники. Здравствуйте. Здравствуйте. Приемник выключите, пожалуйста. Здравствуйте. Это я хотела знать, как-то в Индии там пенсионеры живут. Скажите, пожалуйста. Да, насчет социальной системы, есть ли пенсионная система в Индии? Но в Индии пенсии получают только те люди, которые работали в государственном секторе, да. Другие люди как-то сами заботятся о себе. И поэтому очень важно в индийской системе и культуре это структура семьи. И это тоже что-то, что мы начинаем утрачивать, но должны все-таки поучиться у индусов. Потому что до сих пор существует так связанная расширенная семья, и по индийской традиции дочка, выходя замуж, уходит в семью мужа, и она занимается родственниками, родителями мужа, и фактически по предписанию религиозному она встречается со своими родителями только раз в году. Но это обязательно. Но она не в ответе за судьбу своих родителей. О их судьбе должен заботиться их сын. Конечно, бывают ситуации, когда сына нет, но это проблемные ситуации тогда. Тогда как-то уже при замужестве семьи договариваются, как этот вопрос будут решать. Но я хочу сказать, что до сих пор в Индии все-таки в основном существуют браки по договору между семьями. Это не молодые люди выбирают, за кого выходить, на ком жениться, а это их родители выбирают. И они выбирают, вот как раз имея в виду все эти последствия, которые будут касаться и их лично. Ужас какой-то. Пауза воцарилась в студии. Ну что, компенсировать отсутствие пенсии, чушь таким образом. Очень мудро, по-моему. Да. А вот нам в чате пишут, расскажите, пожалуйста, про радикальный ислам в Индии. Вы что-то можете рассказать по этому поводу? В Индии отношение к исламу довольно толерантное, но за последние тоже 20-30 лет я увидела, что ислам немножко радикализировался в том отношении, что очень многие женщины теперь одеты в черном, и лица не видно, что раньше фактически было очень редкое явление. Это именно вот индусы, которые приняли ислам. Да. Но, конечно, очень большая разница с Пакистаном или с Бангладешем. Они считают, что ислам в Пакистане гораздо более радикальный. Угу. А еще вот у меня такой вопрос. Скажите, пожалуйста, а можно ли вот переехать жить в Индию и остаться при этом европейцем? Или для этого нужно полностью интегрироваться, вот, чтобы там жить? Нет. Индия настолько велика и большая страна, что вы можете жить, вполне оставаясь европейцем. Вот, скажем, я последние 2 года там жила по несколько месяцев, и я очень хорошо себя чувствовала и в европейской одежде, и... Ничего, и не пристали к вам на улице, не просили денег? На юге Индии это меньше, это в основном на севере Индии. А вот, скажем, если вы поедете в Кералу, то вообще не увидите ни одного, который будет попрошайничать, да? Просто нет таких людей. Это и характер, и отношение к людям в государстве. Все очень разное бывает в Индии. Это зависит от места, где вы будете, да. Но, конечно, надо быть очень осторожным, потому что приставать могут, да. Но и надо себя определенно вести. Угу. Надо иметь в виду, что в Индии, ну, как это называется, средний возраст человека около 25 лет. И имею в виду, что предпочтение дается мальчикам, очень большой перевес мужчин по сравнению к женщинам. Очень многие молодые люди никогда не смогут выйти замуж, то есть жениться.
Да. Это очень большая проблема. Поэтому женщинам, которые путешествуют по Индии, надо быть очень осторожным. В одиночку, наверное, лучше тоже не путешествовать. Нет. У меня еще такой вопрос, вот тоже опять-таки я читала, что в Индии существуют целые, ну вот если говорить о каком-то криминальном мире, каких-то криминальных группировках, вот существует целая группа прокаженных людей, которые тоже там занимаются торговлей лекарствами, может быть, подпольно, там вот этими вещами, потому что лекарства в Индии якобы очень сложно найти и достать официально. Нет, это все опять-таки мифы. это миф, да? Ну вот видите? Это все мифы. В Индии прекрасные и местные лекарства, и импортные лекарства. Но там же, в принципе, да, этот рынок, эта сфера, она очень хорошо развита. В Индии вы можете купить все. В Индии вы можете купить все. Но если мы говорим вот о кастовой структуре, то на самом деле в Индии существует каста... До сих пор, да, сохраняется? Грабителей. То есть кастовая структура сохраняется до сих пор, конечно, да. Хотя то есть и, неприкасаемые есть... Да, конечно. И брахманы. Да, конечно. Но неприкасаемость это, в общем-то, как-то закрыта законом. Она не существует. И вы не имеете права к людям относиться как к неприкасаемым, да. Но вот на эту тему вот дакойты, да, или вот такие касты грабителей существуют до сих пор. Угу. Но в Индии есть люди, которые живут на очень бедно. И есть целое новое, скажем, направление в изучении индологии, как раз занимающееся этими людьми. И как их поднять в обществе или сохранить этот культурный слой, или... Это называется далиты, да, и есть такие, как на английском Dalit Studies, да, изучение далитов. Очень интересно было. Спасибо вам большое. Приходите к нам еще. Спасибо. Мы желаем вам удачи в развитии центра, потому что много интересного мы сегодня узнали, почерпнули. Вот какие-то даже мифы, как мне кажется, тоже смогли успешно развеять. Тиг Манкрова была у нас сегодня в гостях, профессор, руководитель Центра изучения Индии при Латвийском университете. Думаю, что вы у нас не последний раз были. Будем еще обязательно... Спасибо, если будете приглашать. Приглашать, да. Спасибо вам большое. www.mixnews.lv Мультимедийный информационный портал. Все самое важное под рукой. Наглядно, доступно, подвижно, основательно. Полный обзор окружающих событий. Современное динамичное телевидение, профессиональные выпуски новостей.